Такими кусками ходишь. Раз попадется 2, 3, 5. Нету больше, нету. В этой траве хороший гриб-то трудно увидеть. И то чуть-чуть случайно. Вот он. О, а его уже вот он съела. Улитка. Съели, едят. Глянь, один на весь лес тут стоял. Подосиновичек вон синесть. Вот змеюки-то. Ну им тоже надо кушать. Здоровый.